собирал? Замечательно. Ну-ка покажи, как едет твой поезд. Тю-тю, сквозь туннель пошел. Яблоко по-английски. Правильно. А это мама их? Или они? Или они, это пони Фил. Ну что, и куда едет твой поезд? Ну-ка, провези его. Тю-тю. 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 Опа! Оторвался. В эту сторону прицепил. Лиз, поверни другой стороной. Да. Магнитика на магнитиках держит.